Почему-то иногда при приготовлении кофе моя машина делает его горьким. Чтобы избавиться от горечи, нужно просто добавить маленькую щепотку соли. Не надо ничего добавлять. Это может быть связано с неправильным помолом кофе, с изношенными либо забитыми жерновами в кофемолке. Также, чтобы избавиться от горечи в кофе, иногда достаточно сменить зерно, либо отрегулировать помол. Для того, чтобы избежать проблем с вашей кофемашиной, необходимо своевременно выполнять техническое обслуживание. И тогда кофемашина прослужит вам долгое время.